Так, давай выпьем. Давай. На. Ну давай. Ну давай. Ну давай. Совсем невкусно, да? А надо еще чуть-чуть. Прям гадость, да? Ну что ты кашить не будешь? Вот сегодня мама давала, и ты перестал кашить. Да. Водичку запьешь? Будешь? Ну ты попей сначала спокойно. Присосался-то. Пак. Илюшка, Илюша. Я тебя люблю, Илюша.